Война окончена. Я очень давно охочусь за тобой. Но они продолжают свою битву. Никогда не преследуйте этого человека. Потому что грехи прошлого Никуда он не денется. можно искупить лишь смертью врага. Пока у меня есть пуля для него, все остальное не важно. Лайм Нисон, Пирс Броснан в фильме В этом мире никто никого не может защитить. «Водопад ангела». 2 ноября в 20:30 премьера на Иллюзионе+.